Всем привет. Я тут приехал до Саши потому бо нам уже как бы пора YouTube снимать, а он как всегда какой-то х** занимается. Занёк. О, Димончик, привет. Здорово. <реш> <реш> как дела, брат? Привет, рады бачить тебя, сколько лет, сколько это... зим. Видишь, я твою тут такой вопрос. Когда мы будем YouTube снимать? Так, когда, когда, хоть сейчас. Ну, пошли покажем. Вот это, кстати, не показывают эту картину, это сенсоры. Так, Що, виходить, ого. На цей апарат будемо знімати. Діма, буде холодно мені на ньому, ветрозащита ніякої немає. Тоді, знаєш, оцей, да? тут є подогрів ручок. Ти знаєш, теж немає на них, але от на хайбусі б, звісно, я приїхав, це хороша ветрозащита, але, але але ні. Ааа, я зрозумів. ось цей С1000 BMW, так? Да? Ні, на ньому, кстати, теж можна, але сьогодні не він, в мене є ще топовий мотик. Да. Гусь. Сам ты гусь. <laughs> Та не про тебя, я. Те, що ти, що ти все на річний счет воспринимаешь. Гусь, БМВ гусь. Пошли. Ребята, как говорит Притула, сейчас настав, гергится на ютубе. И первый мотоцикл, который у нас на обзоре, это BMW Гусь. Его так называют. Почему Гусь может похож на Гусь, а может из-за того, что это GS. Это BMW R1250 GS. Раньше был 1200, есть e 650, там 8, 750 какой-то. Сейчас выпустили новый 1300. Я его еще в глаза не видел, но все смеются с его фары, которая похожа на унитаз. Ну, мотоцикл там безумно технологичный. К тому, что удивило меня на этом мотоцикле. Мотоцикл простоял у нас на зимнем хранении. Простоял, подсел там аккумулятор, ключ... Ой, надо достать его отсюда. Там он как-то, да, прокручивается, и достается. <связывается> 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 Ребята, самое первое, что хочу рассказать об этом мотоцикле, бесключевой доступ. Это не самое главное, что есть напичка на этом байке, но интересная, примечательная следующая тема. Подхожу, нажимаю пуск, пишет мне здесь на приборке. Замените, подзарядите типа ключ. Я сажусь, говорю пацанам своим, говорю, пацаны, разбирайте, что-то делаете, ставьте новую батарейку. Любой человек так подумает: ключ вставляю сюда, где должен стоять навигатор, вставляю сюда. Запускаю мотоцикл, начинаю ехать, прокатился до Петровки, ну, в общем, проехал максимум километра три. Пишет на приборной панели, ключ заряжен, пачка отвисла. Я такого в мотоциклах еще не видел. Но я не мега задрот, я редко читаю то, что она там пишет, там даже если какая-то неисправность пишется, я все равно обычно еду, не обращаю на это внимания. Поэтому если вы хотите почитать какие-то характеристики о мотоцикле, почитайте в интернете. Или, Дим, ты вставишь, да, это все? Ты любишь вот это поискать. Димон, спасай, потому что Саня не любитель этих тем. Хочу рассказать вам, что эти мотоциклы я активно используют для кругосветных путешествий, так же, как Африки Бетвин. Вот на таких тоже очень много людей попутешествовало капитально. Я был в Мюнхене в музее BMW, и там предыдущие модели, там в наклейках с какими-то заболеваниями всемирными стоят, как стенды, люди на них ходят, смотрят. Мотоцикл позиционируется как туристический мотоцикл для путешествий. Из прикольного. Он на кардане, соответственно, вам не нужно следить за цепью, ничего такого не делать, раз какой-то промежуток времени заезжать на официал. Меняются какие-то шестереночки в кардане, и мотоцикл едет дальше. Ничего с ним как бы не происходит, хорошо служит. Напичкан электроникой всевозможной. Показывают датчик в колесах, показывают температуру на улице. Вот я сейчас смотрю, плюс 8. А можно еще громче пикать? Пидар. Я его сильно расхваливать не буду, но я действительно получаю удовольствие. Может это старость, может мне уже тридцатка, мне начинает нравиться уип визуально, потому что визуально он не очень красивый. Не, но ну он новый, поэтому он красивый. но вот эти вот его решения, вот этот клювик, да, там все эти штуки мне как ценителю спортбайков не должно нравиться, но мне что-то как бы уже начинает заходить. По кофрам э, я э, путешествовал, но не не на этом мотоцикле, я ездил. Э, на BMW S1000XR. Он тоже у нас там стоит, можем его показать. Вот я на нем ездил. По поводу кофра расскажу. Кофры, кстати, там примерно такие же, такая там гиви стоят. Вместительность, я имею в виду, такая же. Кофры, это тема вообще, тоже вот три кофра. Все с расчета там одного человека можно засыпать с головой на себя. Дождевики, дополнительный комплект экипировки, если в этом есть необходимость. Ну, короче, кофры, это тоже прикольная тема. Точно так же, как и навигация, хотя На этом мотоцикле я навигатор не подключал еще ни разу. Но я надеюсь, что будет еще классная погода, и будет такая возможность куда-то поехать далеко. Но вот на других мотоциклах BMW. когда я пользовался навигатором, это шляпа коня. Вообще такая безумная фигня. Что-то глючит, непонятно куда что показывает. Мне не понравилось вообще, при том, что стоит там тысячу или полторушку баксов, если ты ее покупаешь дополнительно. Кстати, номер левачный стоит. Начинается, начинается. Мотоцикл не левачный, а номер левачный. Но я признался сразу. Механики перепутали не тот одели. Это правда. Ну ничего, мы сегодня на нем поездим. Ну что поделать? Так давай уже поедем. Ну давай поедем. Ну что, поехали. Поехали. Давай. Ты меня вообще не берешь человек болеет практически ангиной, слышите мой голос, говорит, давай поедем, температура плюс 8. За это, я считаю, можно поставить лайк и подписку. П -подпис, подписчики. подпис здесь и подпис здесь. Да. Хорошо, Дим, дивись, маленький, маленький нюанс. Сразу для Ютуба тебе рассказываю. Да. За цены, какая тема крута на BMW. Мы на первой передаче, нажав задний тормоз, подтянулся холд, понял? И я вот сейчас стою, включаю нейтралку по, по на наклончику, шатаю мотоцикл, а он как на, ручном, как на ручнике а, стоит. А, да. И это прикольно, потому что ты вот, когда под горку стоишь, ты добавляешь газ, тормоза тебе тримать не треба, все, и поехал. Клё? Клево? Да, и передний тормоз тоже работает, все, я передний. -то там, моды, цюкуня, Дивись, не наклацай или... мне, я сейчас потом не разберусь. Ну, давай, давай. Все, давай, я поехал. Кажется, чинназис. Так, вот я еду на мотоцикле с кофрами. Э, без пассажиров, правда, но, но с кофрами. И касательно кофров э, В Междуряде, да, я влажу абсолютно нормально. Вот по, по нашим киевским дорогам абсолютно нормально захожу. Опа, давай маленький, перестраивайся. Вот, смотри, снова раз возле машины проехал, спокойно поехал себе. Потом, короче, побежим, пока проедусь. Кстати, с кофрами не рекомендуют. производитель ехать э, больше 180. Говорят, что можно словить расколбас жесткий. Хотя мотоцикл едет примерно 230 км в час. Работа шифтера очень нравится, очень хорошо. Было только что два понижения вниз, мне нравится на перегазовочках. Закидывает нормально. Работа подвески электронной. Вот сейчас на жестких открытиях газа. Тоже такое чувство, что поднимается весь мотоцикл. И очень быстро отрабатывает стабилизации. Очень круто. А ну, сюда заедем. Заедем, конечно. Рулится просто космический мотоцикл. Тормозов для города прям с головой. Ну, в принципе, у всех BMW, вот все мотоциклы, которые там с 2018 года BMW, которые были у меня в пользовании на продаже, которые я тестировал, ездил, путешествовал или даже гонялся где-то в соревнованиях. Э, стоковые тормоза, они вообще даже не требуют каких-то доработок. Они просто идеальны, их полностью хватает. Инфинити сюда маленький. биение по спине абсолютно сиденье кстати очень комфортное вообще очень такой мягкий мотоцикл по седлу но в то же самое время вот он мягкий для для водителя для пилота но рулежка у него благодаря электронной подвеске она как на спортбайке я имею в виду вот подвеска как в, ну, в лучших настройках повороты рулится он держит даже на неровностях очень хорошо Йду по самим звичайним розбитим дорогам, як у нас в Україні. Он ідеально отрабатывает. Вот смещение вот сюда в апик, да, в середину поворота вообще налегке. любую скорость абсолютно и ехать также у него работает стабилизация типа как русовая устойчивость ты можешь выставить и он шурует то есть его ветер особо сдувать не будет я насколько понимаю то он это делает с помощью считывания проворота колес в каждом из колес есть датчики и он понимает короче сам мозгами что с ним вообще происходит и немножко притормаживает мотоцикл а не держит там ровную какую-то то есть она как ровная скорость но все отсчитывается от вращения колеса вот типа как трекшн, только не трекшн вот такая тема плюс 10 градусов плюс 10 градусов тепла пятая передача тяги с головой хватает 1250 кубических сантиметров для городских условий и вообще там где-то под горку поехать. Я когда-то путешествовал на подобном мотоцикле, правда, на литр двухсотом. И скажу, этот, этот, как более новый мотоцикл, более прикольный. Я понимаю, что на нем будет круче ехать сто раз. Но касательно вот того 1200 -го, тяги хватало мне с пассажиркой. Вот там у меня это 80 килограмм максимум. Пассажирка там на 45. Кофры груженные. Мы выезжали, там ездили по разным таким ебенам, по не очень хорошим дорогам. Мотоцикл тянет везде абсолютно. Объем очень хороший. Вот я на пятой спокойно еду, я даже не понижаюсь. И знаете, вот хоть он оппозитный, вот один цилиндр, вот второй, они же вот работают. Нет разброса мотоцикла, смотрите, его никуда не виляет, он просто едет. Притом очень уверенно едет. Есть разные режимы работы двигателя. Переключается очень удобно. Вот кнопочкой, вот этой, вот кнопочка, пальцем раз. Динамик Pro, эндура Pro. Эндура Pro, если не ошибаюсь, переходит ABS тоже в режим очень интересный. Жопа блокируется, вперед нет. Рейн, дождь, да, рот. Динамик Pro, Enduro Pro. А ну, на чем мы проедем? Рот. Динамик Pro, Видишь, как легко переключается. Просто вот одним пальцем. Хлоп-хлоп-хлоп. Понижаемся. Понижение шифтером, они всегда работают на закрытии газа. То есть ты вот чуть прикинул, раз вниз. С перегазовочкой он все сделал. И точно так же шифтер работает на повышение. Вот ты держишь газ. Подожди, вот я сейчас скидываю. Раз вниз, повысилось. Газ. Вот третья, просто ногой без цепления. Раз раз, поехал торможение, вниз ногой, бац и шифтер переключился я слышал от каких-то типов, что там что-то не нравится, как работает шифтер якобы на BMW работает не очень хлопцы, я не знаю что там у вас не очень работает меня абсолютно все устраивает я не вижу каких-то больших задержек или некорректной работы меня полностью устраивает на этом мотоцикле, ребята, не хочется ехать даже с двумя руками. Вот я еду, рулю одной рукой, ловлю себя на мысли, что он настолько легко рулится, что я кайфую просто от вождения одной рукой, чтобы вы понимали. Блять, это просто нонсенс. Большой, большой руль очень легко рулится. Все же руление происходит за счет того, что ты его вот толкаешь руль. Толкаешь сюда, поворачиваешь туда. И ты одной рукой все толкаешь, что такое тебе необходимо, туда и едешь. Так, место сбора киевских мотоциклистов, сакар Дружбы Народов, я буквально на секундочку, притормозить чуть-чуть, всем привет, ничего себе, вас так всех много, вас всех так много, всем привет, братан, когда 30, когда 30, на спорты садиться не хочется, нет, надо Или... чего, этого, брать как у этого, скажи, у кого, у Санька, блядь, оранжевая, помаранчевая революция, и сидеть, ну все, я поехал, я хочу наваливать. Ну все, догоняйте. Да, Динамик Про. Я только что подблочил заднее колесо. А ну, я сейчас проверю еще. Ну, только на ровно. А то сейчас будет мне проверка за сломанной ключицей. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, ну-ка, а ну-ка. Задний тормоз в ноль. А не, это с АБСом. Просто его типа чуть больше блокируют, и его мне переставило. Значит, это в другом режиме жопа блокируется. Ошалеть! Мама Мия! Понижение вниз! Поворотик! Как я люблю поворотики? Ребята, как он едет? Ну вам не передать словами. Насколько он послушный, этот мотоцикл, насколько он технологичный. Триумфик поехал. Питрипл по встречке. Ну, не по встречке, а навстречу. Динамика разгона. С кофрами еду. Смотри, как я высоко сижу. Я вижу примерно в три машины вперед для города. Да и вообще для путешествия где-то по трассе. Это тоже прикольно. Так, Ауди Хацанер сюда маленький. Ветровое стекло еще можно поднимать, опускать. Навигатор закидывается сюда. Бесключевой доступ. Вот если ты подъезжаешь на заправку, ключ у меня лежит в кармане. Подъезжаю, забыл, например, заглушить. Он понимает, что ключ ушел от него, он, он выключается, на нем никто никуда не уедет. Круиз-контроль, крутилка вот эта, она лево-право крутится, переключается там в каких-то меню, настройках. Я не люблю эту всю задротскую фигню, я попрошу Диму рассказать вам об этом, потому что я вообще не задрот. Мне вообще пофиг на настройки. Я просто люблю ехать и получать удовольствие от мотоцикла. Я там ко всему привыкаю. Подогрев ручек. Очень крутая тема. Есть. Можно как доп-опции устанавливать на эти мотоциклы. Подогрев задницы. При том и пассажирской, и водительской. Есть Тюнинг-Хотель ЕСМОТЭЧ. Немецкая тема такая. Я когда-то ею кстати, торговал. Что вы понимали? На этом мото че можно купить такие все прибуды, такие защитки. И при том, это, кстати, вот я вам просто делюсь опытом. При том, что вот эти все защитки немецкое качество. Ну вот так вот всегда болтик в болтик, все попадает, все в комплекте. Ну по крайней мере раньше так было, лет 10 назад, когда я этим занимался с Алексеем с промото Такая вот тема, такой вот интересный мотоцикл. Спасибо братан, спасибо. МВ очень охуенная. Сколько у тебя 1250. Он же ж, типа как адвенчер, как турист. Ну, в городе очень удобно. Я вот сейчас тещу его езжу, видео для Ютуба снимаем. Мне очень нравится. Кстати, ребята, поделюсь с вами опытом своим жизненным, как, как человека, который очень много и давно за рулем. Правее право, вот правый ряд, это самый аварийный ряд. Правее право, левее лево. Это когда встречка идет навстречу, да, там две полосы. Вот выезжать туда нельзя, и сюда. Если ты это делаешь, вот, к примеру, как сейчас, вот я выскакиваю, чувак выезжает, или этот понимает, чему надо повернуть, или там какие-то ямки, песочек не убранное тоже животное может выскочить, э, таксист может поехать туда. Э, ну, короче, это жест, самый жесткий ряд. Если ты по нему даже едешь, вот там при этом чувак, о, мне сюда, он хлопец заворачивает самый аварийный, поэтому по нему, если вы едете, то там буквально на 10-15 км в час быстрее, чем участники дорожного движения. Это очень важно, очень важно. Если вы будете спешить в этом ряду, вероятность того, что вы где-то приедете в неприятность, очень велика. Это я с вами делюсь своим опытом. Ну и то же самое левее левого касается. Смотри, я ловлю себя на мысли, что я еду с одной рукой. Я это делаю не специально. Туристический огромный мотоцикл. Кардан, едешь. Э, за цепью следить не надо, потому что ты на кардане. Тяга абсолютно никуда не срезается, мощность. Все есть. Я ездил на мультистрадах, на КТМах, э, э, блин, на всех топовых туристических мотоциклах. Но такие ощущения, как этот, мне еще не давал. Не давал ни один мотоцикл. Ветрозащита, вот э, там иду я сейчас, 120 км в час. Но ну, мне ее с метр восемьдесят в принципе, хватает. Я не чувствую, что мне сильно там голову где-то разбрасывало, либо в грудах, да, где-то что-то про... Эм, продувало, при том, что на улице достаточно ветрено сегодня. Хотя комфорт на мотоцикле, это вообще, это гейская фигня какая-то. Какой может быть комфорт на мотоцикле? Кто это вообще придумал такие слова? Но, тем не менее, ну, мне удобно. Левая рука подверзла, поставлю на руль. Только, только, для того, чтобы согреть руку. Защита рук вот эта, да, она тоже прикольная, ветрозащита такая хорошая, руки по-дурному не продувают. Получается, отсюда греет нагревательный элемент, отсюда защищает. Немаловажный факт касательно этих мотоциклов. Мне визуально, как они только вышли, там, 20 год, они мне не нравились вообще. Но еще недавно мне и оливки не нравились, еще недавно яйцо я не слушал. Но тут мне 30, с 20 -го года уже 24 -й. И за 4 года, чтобы вы понимали, я начал хавать оливки, слушать соя, и BMW Гусь мне понравился не только вот в, в езде, но он мне начал нравиться визуально, хотя да он же уебан. Всю жизнь все знали, что он просто невероятно стрёмный, некрасивый мотоцикл. Вот такой вот нонсенс жизни, а мне уже нравится. Что скоро произойдет, что дальше будет мне нравиться, я вообще боюсь об этом подумать. Короче, пацаны, я думаю, что у меня будет температурка, поэтому имбирный чай мне в помощь. Я чувствую, что все подзакладывает. Было, ну, я не скажу, что было очень прохладно. В колени чувствовалось, в колени э, чувствовался ветер. Здесь вет ветрообдув классный. Э, очень понравилось э, подогрев рук. Я вам говорю, эта тема вообще, ух, ставьте на все, что только можно. В такую погоду эта тема действительно работает, действительно помогает. Какого-то тепла от двигателя я не чувствовал. Было несколько раз, когда я выставлял ногу, я немножко как-то, не знаю, я косточкой да немножко цеплялся бился костью об защиту двигателя об защиту блоков не совсем приятное чувство но что с этим поделать блоки дороже чем кость моей ноги там можно поставить пластину ничего страшного главное чтобы с движком ничего не было Подвеска работает просто невероятно. Любая неровность, любые открытия газа. Там будет момент, Димон ставит там на 140 я прохожу по телеге. Держак, вкопанный вот, мотоцикл. Технологии работают очень хорошо. Трекшн тоже отрабатывает. Только ты видишь, как все моргает. И так трить-три-трить вытягивает мотоцикл очень прикольно. Кстати, а стеклышко можно еще. Смотри, ничего себе, я вот это нашел. Димон, тут надо, ты что-то потыкал. Я вижу, что мотоцикл намного технологичнее, чем я думал. Я просто не любитель что-то трогать, а ты в этом точно разберешься. Он резеточки, прикуриватели разные, все такие темы. Менюшка можно поклацать. Но это ты без меня, если что. Посмотри, Димон, что я там? Музыка какая-то. В смысле? Не, я реально просто в этом всем не шарю. Ты Подключение в шлем, короче, ну ты разберешься в этом ага. Всем привет, всем здрасте, с вами Димончик, и сегодня я вам покажу, что такое BMW R1250, и какие тут есть на Тут есть лапка такая боковая, а есть еще лапка вот такая вот центральная, сейчас мы ее, короче, самое поставим. Чик, вообще легесенько. Я думаю, что даже маленькая девочка могла бы его поднять, потому Ну типу бо може. Дивіться, у нас от такий от кофер, отак да? от, от піднімається ця штучка, красним відкидується, це так береться і все. Ви зрозуміли, так? Да? Цей кофер точно так же знімається, але цей кофер бачите, буде поменше, бо тут із-за вихлопа другий. А тут прям такий хороший кофер. Зараз я його назад одіну акуратненько. чик чик Там он внизу фіксатор. Ляпс, ляпс. Все, готово. Чтобы его открыть, надо нажать эту штуку. А, нажать. Просто нажать и все. Ну, нормально, можно сюда что-то напихать. Вот. И вот так вот легесенько он за... Сейчас Зараз я вам буду показывать, какие тут менюшки. Значит, что мы бачим перед собой? Мы бачим кнопочку старт-стоп. Вот тут есть ключик. Его, в принципе, можно в карман положить. И мотик все равно заведется. Короче, о, классно анимация такая, я вам скажу, анимация еще такая рахитская, не 30 кадров в секунду, а такая дуже плавненько, прикольно. По левой стороне у нас тут есть такие вот джойстик, вин крутится вниз, вверх, влево, вправо. Прикиньте, еще можно атаковать Короче, дуже удобно одним пальцем его туда-сюда делать. Потом что, у нас есть типа кнопка меню, в ней мы можем типа дивиться меню. Вот так. Вау, класс. Потом у нас есть типа режим подвески. Ми його теж нажимаємо так вниз і дивіться, у нас там є. А, а тут стоїть режим ендуро. Давайте краще почнемо з правої ручки, бо там щось сильно складно. Дивіться, тут одна кнопка, дві, три. Мод це типу, режими двигателя. От ми їх нажимаємо. І у нас там іде рейн, дощ, роут, це дорога. Дінамік Pro це якщо хочеться перед маленькою так понасипати крепко. І ендуро Pro це якщо ви виїхали на таку місце і хочете дати джазу. Тут нажимаємо вниз. І у нас тут буває Road і Dynamic. Ну, все, да, в принципі, два режими підвіски Це бездорожжя і дорога. Ну, а що ще може бути? Далі у нас є ось ця темка, і чесно забуду, як вона називається. Ну, ви типу, фіксуєте і мотик їде до певної скорості. І вы можете добавлять скорость одной кнопкою, або уменьшать. Все, короче, в комментариях напишите, підскажите мені, я не готуюся. Потом есть тут, типа, дальній, ближній. А также можете включить дальний і этой кнопочкой эти темки. Ну Вони працюють, повірте мені на слово. Наверное, ее завести надо. Ой, при... Ну Прикинь, мимо так поставив. Подогрев ручек еще есть. Та і все, ну що а що вам ще треба? В принципі, на цьому все, Я все, що знав по ньому, то і сказав. Ну, кнопочки, як кнопочки мотик дуже кайфовий. Всім рекомендую. Ого. Будь в мене рожа, будто би я з підвалу якось виліз. Ну так нормальна рожа. Уже поболі. Вау, клас! Він ще й щось буксує. Вот это оф-роуд, короче. Но я тут буксувати не буду, бо це. Ой, чуть не впав. Ну, і зато ж це. Ах, мотоцикл я не впав. Хе-хе. Бо, этот, работали, наверное, какие якісь системы, щоб я рахитом не оказався, перед саней. Бо цей мотоцикл стоїть як. Давайте в Матизах посчитаем. Матиз стоит 2000 долларов. Цей мотоцикл стоит, як. 1, 2, 3, 4, 5, 10 Матизов. Ну, прикольний мотик. Пошел я греться. Дим. Давай, погнали, а то заболею вообще. Мне нравится, девушки на нашем канале, это нормальная тема, да? Туда-сюда. Туда-сюда, все просто. А что на... там у тебя? Покажи, расскажи. Пошли, покажу, заходи. Мир мотоциклов. Мир мотоциклов это здесь, я ими живу, я ими занимаюсь всю свою жизнь. Ну ты это в принципе знаешь. Ты у меня когда-то покупал что-то или что то делал? Джиксер ремонтировал. Джиксер ремонтировал. Мы его хоть поремонтировали? Конечно. Я знаю точно, что мы потом его продавали. Он потом оказался в Одессе, а потом я его случайно купил и продал. Но я уже, честно говоря, не помню даже кому. Как-то так получилось, что у нас очень много Дукати. Не знаю как. Ну, короче, исторически. И надписи Дукати. Да, даже надпись Дукати. Вот Иксара, о котором я рассказывал. Помнишь, я тебе говорил, что с кофрами я катался. Да, да. И навигатор шляпа. Вот это вот навигатор вообще шляпа полная коня. Тоже доп-свет хороший, но кофры вместительная штука. Я в них забыл о своих кроссовках. Мои подписчики с Инстаграма знают эту историю. Искал полгода, оказалось, что она в кофре в Польше лежала. Да. Потом нашлось там там сервис зона тут продажа выкуп мотоциклов там всякие такие штуки в общем ничего интересного будете это все видеть будем все рассказывать постепенно да да yeah. короче ребята итог сегодняшнего дня э, весеннего первого первого дня весны такой. Я уже с температурой, <laughs> спустя пару часов съемки, общения с Димоном. Димон, <laughs> приезжай в хорошую погоду. <coughs>, Неужели я такие душнила? <laughs> Нет, ты не душнила, но ну, погода, конечно, под этот подкачала. Я уже все чувствую, заболел с температурой. Но ничего страшного. Выздоровим мотоциклы лечат душу и тело, так что все будет хорошо. Димон, Давай, да. пожалуйста. Э, я думаю, что давай продолжать снимать YouTube. Мне на самом деле понравилось, несмотря на погоду. У нас очень много мотоциклов, много ресурсов, много возможностей показывать абсолютно любой мотоцикл, который вы хотите посмотреть. Хотите H2, хотите UBR, хотите что хотите, напишите, мы это снимем. Снимем. Да, UBR. Продолжим, да? Нам же не сложно. Вообще легко. Я надеюсь, если вам понравилось кол колокольчики, там все эти штуки, вот эти блогерскую вот эту шляпу вот дергайте, рассылайте пацанам, пусть поржут там о том, что саня не шарит, как трогать эти все штуки. Ну ничего. Хотя я умею на всех этих темах, поэтому я думаю, что нам есть что вам показать. Всех обнял, поднял, всем пока!